Шановна команда, тепер давайте зробимо так. Представтеся будь ласка, представтеся, представтеся, представтесь, представте. Засувати всі питання. Давайте зберемося через тиждень. За цей тис, що при цю мікрон бачите. Представтесь, хто ви такі є? Хто ви Так представтеся, один говорить, а необхідні питання. Представьте. я не мешаю кто такой а кто это такой кто это такой пускай представится уважаемые, уважаемые господа успокойтесь я хотел бы представиться здесь появились люди в форме естественно вызвало у всех какие-то непонятные ассоциации да. так вот мы здесь для того чтобы не допустить Радоваться, чтобы мы между собой не начали ругаться и драться. Представьте, Это... пожалуйста. Меня прислал командир 8 сотни Михнюк Олег Иванович. А вы кто Я... такой? Я Цирко Алексей, представитель 8 сотни афганцев. Конкретно нахожусь здесь с людьми, чтобы не допустить противостояния. Если у вас есть спорные вопросы, сядьте, разберитесь, отложите сессию, никто не умирает. Единственное, бюджет города. Примите его сейчас исключительно для того, чтобы работали все структуры города. Никакого конфронтации, никакого конфликта мы не допустим. Сядьте между собой, разберитесь. Не нужен сейчас конфликт, не нужна сейчас вражда. Если у вас есть противостояние, соберитесь те люди, которые принимают решения. Только для этого мы сюда приехали. Поэтому не хотелось бы, чтобы у вас ассоциация с какими-то было бандитами и прихвостными чьим-то. Если, если вы доверяете восьмой сотни афганцам, пожалуйста, отнеситесь к этому, перенесите эту сессию. И разберитесь между собой. Драться здесь никто не будет. И под телевидение, и сейчас Россия показывает, что в Верпине происходит какой-то деребан, и преподнести можно завтра будет все по-разному. Но сегодня прошу вас, остановитесь. Так идет, идет работа сессии нормально. Значит, идет работа значит, сессии. Значит, есть какие-то недоговоренности. У нас идет работа сессии, и происходит вот это, это не А что вот это, это? это? Если бы не вы, ничего бы не произошло. Одно Это представитель местных. Я... я журналист, а вы кто? А вы кто? Я представитель беспартийный. Я представитель Афганского корпуса. Сейчас я на в время в Слышит, Нет. Я вину, мне, мне не важно, кто будет, какая партия, кто Документы, будет у президентом. Мне важно, чтобы наш народ Пускай вывод. это будет Вы будет. Вы я воевал за украинские И я буду Вы сейчас стоять за украинский народ, потому что мы Вы решаем, как выбирать. Правильно? Если кто-то не нам не важно, кто будет править здесь, какая партия. Нам надо, чтобы наш народ никогда не стал на колени. Наш ерпецкий народ. А Ирпениц это столица деревень. И в них живет народ, и он будет решать. Спасибо. Ирпенского народа нету, есть украинский народ, а не ирпенский народ. Ирпенска, нету такого народа, есть украинский народ, а не ирпенский народ. Не треба устраивать оцей пробачный бардак. Треба працювати по закону. Есть законы, за которые можно сделать. И треба спокійно решать, спокійно работать выборы

ведь вы жители этого города, только вы владеете той ситуацией. Кто должен быть дамом? Кто должен да, руководить? Но, но не афганцы будут руководить, не, не, афганцы. не афганцы. Тогда, пожалуйста, сядьте на место и не мешайте проведению Тут все Іня рішення, які питання виносити, а які ні? Тобто питання, які стосуються бюджету, виносимо питання, які стосуються кадрових. Що, значить, переносимо на клінуючу неділю для того, щоб це обсудити. Це мені учасників всі знімають, але я не можу Дивіться, але я не можу сьогодні зрозуміти, чого ці люди вийшли з бюджетних, прийняли, хоча прийняти бюджет, вони не дають. Кадрове питання е, сказано, що воно буде розглядатися на кліючу неділю. Чого скакать сюди? Для мене питання теж е, не будуть розглядатися сьогодні. Я питаю, для чого ви зірвали сесію? Для чого? Хто зацікавлений сьогодні в тому, що зірвана сесія? Я не розумію. Я хочу пояснення від тих людей у формі, які сьогодні. Маючи здорову силу, не служивши війська, не захищають там, де потрібно. Вони приходять сюди, мирних жителів, нав'язувати мирним жителям, як жити. Чому? Чому ці люди повинні нам вказувати, як нам є жити? Хто вони такі? Запитайте їх, хто а ви такі? Ви не відсічали, чого ви прийшли туди? провокация, понимаете? Я служил, она говорит, ну, я сюда пришел, чтобы была правда. И правда, а вот вы мне говорите, что вам вам Не надо нам наше правильно. надо, чтобы вы правили, молодые. На нее Послушайте, давайте присядем. Есть предложение, бюджетные вопросы, чтобы город существовал. Сейчас проголосовать и не устраивать этот э, определенный цирк. Только что принято всеми решениями. Бюджетные вопросы голосуются. Да, земельные снимаются, кадровые снимаются. Пожалуйста, присядьте. Вы слушаете? Я извиняюсь, вы же слушали. Какие вопросы зачем его снимали? Я этот раз повторяю. Пожалуйста, присядьте все на место. Я вас прошу. И. Все, прошу всех успокоить. Огромная просьба. Э, депутаты тоже извините за свои такой. Значит, э, решение, решили, Владимир Ильич, правильно, решаем бюджетный вопрос. То, что нам край важно в городе. А Остальное все мы снимаем. Что не было вот этих у нас Правильно. Владимир да, решили все, приняли. Так. Да. так. Прошу всех занять места. Пожалуйста, успокойтесь. Да давайте присядем. Да. Да. Прошу Прошу присядьте. присядьте все, пожалуйста. все, пожалуйста. Прошу присядем все. Давайте присядем все. Давайте Давай, давай, пацаны, присядьте. все. меня такое впечатление, что присядем такое впечатление, что все.